Еще я хотела вам сказать, что кто не кушает кедроитин или кушает, то они могут заметить, что омега плюс тоже как кедроитин. Да. Почти. Масло. Еще круче. Только другого цвета. И сейчас я буду его кушать, кедроитин. Вот смотрите, дети кушают кедровитин, это уникально, потому что не все дети это понимают. Да? Он от любого возраста, от 6 лет или от 5 до 120 лет. Так что не будете давать своим детям, они будут такие же умные, как Асылжан.